семена дельфиниума голубое кружево на рассаду сеют в марте, а сразу в открытый грунт в мае. В конце весны производят пересадку растений в цветники. Растения довольно крупные, поэтому при высадке между ними сохраняют расстояние до 50 см. Место посадки выбирают солнечное и безветренное. На одном месте дельфиниумы голубое кружево могут расти до 10 лет. С июня до конца сентября растения цветут. Цветки насыщенно синей окраски с контрастной белой серединкой собираются в плотные, пирамидальные соцветия. Используют культуру для одиночных посадок и оформления заднего плана цветника. Дельфиниум культурный голубое кружево – это травянистый высотой от 160 до 170 см. Цветет растение в месяц июнь, июль, август, сентябрь, октябрь. Окраска цветка синяя.